такой вот процесс происходит 50 метров теплицы и каждый рядочек 8 рядов теплицы посчитайте сколько километров я прохожу в позе поющего оленя я ее называю эту позу мы когда вот только начинали это все моему сыну было ну наверное лет 6. И я садила клубнику, раскладывала и попросила его, чтобы он мне помог посадить клубнику. И он бегает, маленький, раскладывает эту клубничку по бугоркам. И говорит, мама, зачем нам столько много клубники? Я говорю, ну, мы посадим, говорю, э, будем кушать. Он говорит, ну мы же столько не скушаем. Я говорю, ну, другие детки тоже хотят кушать клубничку. Он так стал, задумался, говорит, мама, ты, наверное, у меня будешь клубничная королева. И вы знаете, вот эта фраза, она меня так, ну, вдохновила на это. Я говорю, сынок, да, мама будет такой клубничной королевой. И начали выращивание полуницы с пяти кустиков. И я с этих пяти кустиков сначала развела трошки больше, потом трошки больше, а потом я поняла, что мне это нравится. Потом мы стали уже покупать у местных производителей рассаду, но нам немножко это не понравилось. Почему? Потому что очень много обманывают. Дело не в том, что обманывают, дело в том, что мы теряем время. Мы садим, год проходит, мы только видим результат ягоды, а ягода меня не устраивает. То есть то, что дают сорт один, они говорят, оно не соответствует одно другому. Вот обидно, что дурят просто, ну, это очень неправильно. Должна быть, если ты продаешь людям рассаду, должна быть рассада такая, какая есть, а не сказать, что это лючи, а продать там какую-то марусю. Потом мы начали заказывать голландскую рассаду. А это, конечно, не, не дешево, это очень дорого. Фрига называется, она приходит замороженная. И мы, когда попробовали первый раз посадить фрига, мы, конечно, увидели результат. Сорт-сорт, ягода шикарная, ягода нас радовала и вкусовыми качествами, и рассада была красивая. Потом мы уже потихонечку стали с этой рассады делать свои кустики, разводить. Я стараюсь выращивать в основном сладкую ягоду. Почему? Почему? Потому что люди хотят вкусно кушать. Если мне это вкусно, значит, я это продолжаю выращивать. Если мне это не вкусно, значит, мы это убираем, заказываем что-то другое. Нет. Когда началась война, это все, конечно, было как страшный сон. Почему не уехала? Потому что, ну как я это все оставлю? Мы начинали все с нуля. Вот это вот все, это мы приобрели сами. Зачем я буду работать там, когда я могу сделать здесь не хуже хозяйства и работать сама на себя, и работать на своей земле. Я не могу на кого-то работать, я лучше сама по себе буду. И, ну, я, как правильно сказать, не люблю, когда мной командуют. Люблю сама покомандовать. Процесс выбирания происходит вот так. Он начинается с такого маленького чемоданчика, потому что без него мне просто никак. Вот так вот он одевается сзади. Потом я достаю отсюда во коробочку. Беру ее вот так вот в ручку и начинаю сбор клубнички. Это происходит вот так вот. Двумя пальчиками берется за хвостик и складывается в коробочку. Почему? Потому что если брать пальцами за саму ягоду, на ней остаются отпечатки. И это очень нехорошо для ягоды и для человека, который ее потом будет кушать. Здесь посажена клубника, которая плодоносит до середины лета. С середины лета она уже не плодоносит. Поэтому мы решили, чтобы зря не терять до осени время, Поставить сверху горшки с другими растениями. Посадили в них огурец и помидорку. Подвяжем и будем и сами кушать, и что-то будем продавать, чтобы теплица работала полноценно. Как моя мама говорит, деньги надо зарабатывать в майке, а не в куфайке. Конечно, все делать сама. Вот на рынке торгую до пяти часов, после 5 часов приезжаю домой, выбираю клубнику. И люди приезжают до дома, да, уже у нас за столько времени люди попробовали нашу ягоду и приезжают к нам домой. Почему? Потому что все, опять же, для детей. Вот деткам хотят вкусное. Наша ягода детям дают даже аллергикам. У меня сам сын аллергик, я знаю, что это такое. Сейчас мы находимся возле, скажем так, комнаты, где стоит осметическая установка, которой мы очищаем воду. Мы сдали анализ воды, которая течет ну, в трубах. Мы увидели немножко некачество нашей ягоды и немножко плохое качество самих саженцев, как они приживались. И мы поняли, что причина в воде. И нам сказали, что надо ставить очистную установку для воды. Да, это, конечно, недешево, скажем так, стоит, но нам пришлось ее поставить. Почему? Потому что клубника в основном состоит из воды. И если ей не дать правильную воду, она не будет невкусная, она не будет расти, как положено. Я почувствовала даже по себе, по своему организму. У меня перестало много проблем со здоровьем ушло, потому что мы поменяли, начали пить именно эту очищенную воду. И я смотрю, по ягоде она совершенно другого вкуса стала. У меня ценовая политика дороже, чем на рынке. Почему? Потому что ягода качественнее. И она выращена без химии. Мы работаем только органическими удобрениями. Вчера такую ягоду я продавала 150 180. На рынке везде была ягода 120, 130. Когда мы это строили, я вам могу сказать, себестоимость одной арки была 125 гривен. И то мы покупали бэушные арки, предприятие колхозное, тепличное э, расформировали, и они срезали и продавали нам бэушные арки. То, что зарабатывали, то и вкладывали тут же, сразу же. Мы не гуляли, мы не ездили нигде. Вот здесь вот все мои за границей и все, весь мой отдых. Здесь я и живу, здесь я и отдыхаю. Почему не уехали за границу? Я там не была. И меня туда не тянет. Может, если бы я там побывала хоть раз, я дальше с Аврани никуда не выезжала. Почему? Потому что мой папа с Аврани. И мама с Житомира. Я один раз была в Житомире. И больше я нигде не была. Если люди хотят, можно начать с маленького парничка. Быстро к такому хозяйству, конечно, не придут. Ну лет 10-20 надо для того, чтобы иметь такое хозяйство, это ну минимум, если начинать с нулей. Если у человека есть две руки, две ноги и голова на месте, и есть такое слово надо, он может добиться очень многого.